Крайне большую роль играл Ukrainian Lost Adjuster. Это украинский представитель э, Каннингем Линсей. В, в мире существуют определенные авторитеты, да, крайне многочисленная культовая консолидированная группа авторитетов в э, оценке убытков. И вот это один из крайне малого числа таких операторов. Так вот. Э, Ukrainian Loss Adjuster занимался, во-первых, натуральным подсчетом, то есть ну, не непосредственно материальных объектов на, на, значит, на ну, не складах, а, скажем так, на остатке складов. Вот. Затем была сверка финансовой документации, этим занимался московский офис Каннингема. И была, разумеется, проверка правовых документов, которая проводилась украинской страховой группой. И одновременно клиент генерирует эти документы, он согласовывает с брокером.